Привет, дорогой друг! Сегодня мы поговорим о неисправностях подвески и избавимся от одной из них. Подвеска Hyundai Accent довольно надежная и неприхотливая, но, как и любой другой механизм, имеет износ. Вы наверняка иногда замечали стуки, скрипы или металлическое бряканье в подвеске при проезде ям или кочек. Так вот, я перечислю некоторые возможные причины этих посторонних звуков. Первое – шаровые опоры. Второе – цилимблоки рычагов подвески. Третье – стойки стабилизатора или в простонародье косточки. Четвертое – втулки стабилизатора. Пятое – стойки или они же амортизаторы подвески. Шестое – направляющие суппортов или сами колодки. Седьмое – развалившиеся колодки задних барабанных тормозов. Восьмое – рулевые наконечники. Также иногда это банально откручивается защита двигателя или элементы выхлопной системы. Но на этом останавливаться не будем. Сегодня будет замена шаровых опор и втулок стабилизатора. Неисправность этих элементов проявляется очень отчетливо при проезде небольших кочек или ям. Например, при проезде железнодорожных переездов. Но не забывайте, что перед заменой или ремонтом всегда необходимо произвести осмотр. Это можно сделать самостоятельно или заехав в автосервис. Итак, переходим к ремонту. Для замены шаровой нам потребуется две оправки. Одна чуть большего, другая чуть меньшего диаметра. Для чего это нужно? Большего диаметра, чтобы снизу подставить под рычаг, когда мы будем выбивать старую, чтобы старая пролетала в нее. А вторая меньшего диаметра, для того, чтобы когда мы будем новую шаровую запрессовывать, чтобы снизу подставить и, следовательно, она не проваливалась. Ну а также пыльник, когда будем сверху натягивать, будем также вот через эту оправку забивать его вот таким вот образом. Цена вопроса данного решения копейки. Как мы видим, 91 рубль. Можно просто поехать на любую базу строительную, где продается труба и, собственно, диаметры этих труб, которая большего диаметра 57 труба, меньшего диаметра 40. Отрезаны по длине по 10 сантиметров. Этого предостаточно. У трубы меньшего диаметра не забудьте обработать внутренние края, так как когда будем устанавливать пыльник, чтобы этими краями его не порезать, просто напильником немного снять угол, и все это делается в течение 5 минут. Ничего сложного в этом нет. Не забываем про безопасность, противооткаты вам в помощь. Головкой на 12 откручиваем суппорт. Как мы видим, пыльник шаровый порван. Также заметил, что пыльник шруса наружный тоже имеет повреждения. В дальнейшем надо будет его заменить. Сейчас зачищаем гайку, и часть резьбы, которая торчит после нее, тоже нужно зачистить, чтобы при откручивании не создавалось лишних помех для откручивания этой гайки. И брызгаем ВДшкой. Ключом на 19 откручиваем гайку шаровой опоры. До конца гайку открутить не получится, так как она сверху начинает упираться. Для того, чтобы дать дальше ход, нужно молоточком
ударить по сошке вот сюда. Собственно, тяга спрыгнет вниз, выпадет из гнезда, и до конца уже дальше откручиваем гайку. Итак, отбиваем шаровые сцапы, откручиваем 2 болта крепления стойки поворотной цапфи и заводим ее назад, чтобы нам весь этот поворотный кулак, ступица, шрус не мешали дальше выбивать шаровую опору старую. Снимаем пыльник и стопорное кольцо. У кого есть стопоросъемник, хорошо. Если нет, не проблема. Этот стопор легко снимается отверткой. Так как рычаг у нас на весу, и просто выбить шаровую не получится, так как рычаг будет пружинить. Поэтому ставим упор снизу под этот рычаг. Так, собственно, идет в дело наша первая втулка большего диаметра. Наша шаровая выбита. Зачищаем посадочное место в рычаге, устанавливаем нашу шаровую и снизу упираем на нашу вторую втулку. Будем запрессовывать небольшими ударами по рычагу в окружности шаровой до тех пор, пока она полностью не сядет. Устанавливаем стопор. Снизу опорную втулку ставим нашу первую большего диаметра. Сверху надеваем пыльник и нашей второй втулкой меньшего диаметра будем этот пыльник осаживать на его посадочное место. Наш пыльник на штатном месте. Смотрим. Нигде не порван, не пробит. Значит, 40-я втулка прямо в размер. Только не забываем внутри у нее, у этой втулки, напильником края сточить, чтобы как раз никаких порезов вот на этом пыльнике не было. Видите, все целое, все нормально. Когда будете собирать обратно поворотный кулак вместе со стойкой, вот эту направляющую суппорта лучше выкрутить, чтобы она вам не мешалась, чтобы ее случайно не погнуть. Забыл упомянуть один немаловажный момент. Перед тем, как стойку откручивать, вот эти вот две гайки, желательно сжать пружину в таком положении специальной стяжкой. Первая сторона готова. Попутно еще сделал ревизию суппорта тормозного. Очистил от старой смазки направляющие и забил новой смазки. Со второй стороной случился казус. В самом конце гайка провернулась вместе с пальцем, и до конца ее открутить не мог. Что пришлось сделать? Я взял зубило, пыльник разрубил сверху, вот в этой части. Вот, снизу было неудобно, так как там стопор мог упереться зубилом. Вот, разорвал пассатижами остатки пыльника. Ну и вот, собственно, зажимаю палец и откручиваю вверху гайку. Совместно с шаровой решил поменять еще втулки стабилизатора. Оригинальный номер вы видите на видео. Втулки стабилизатора меняются довольно-таки легко.
Откручиваем болт на 12, отводим зажимающую скобу и, собственно, извлекаем старую, ставим новую втулку и закручиваем эту скобу обратно.